Всем привет! Сегодня мы будем готовить японские пирожные с клубникой, которые я делала дочке на ее первый день рождения. Давайте начнем. А начнем мы, как обычно, с сухих ингредиентов, которые нам нужно будет просеять. Итак, нам понадобится мука, кукурузный крахмал, и немного разрыхлителя. Формы для выпечки заранее смазать сливочным маслом. Перед тем, как начать взбивать смесь, перемешайте все сухие ингредиенты. В яйца добавить экстракт ванили, и сахар. Взбивать яичную смесь, пока она не поднимется в 3 раза. Должна образоваться густая белая пена. Добавить молоко, и немного подсолнечного масла. Немного взбить, буквально для того, чтобы перемешать. Сухие ингредиенты добавим частями. Взбиваем по такому же принципу до полного ввода компонентов. А теперь разольем бисквитную смесь по формам. Принцип такой: налили, постучали формой о стол, и в духовку. Достали из духовки, постучали о стол. После этого бисквит начнет отходить от стенок. Обрежем все более качественно ножом. И опрокидывающим движением на пергаментную бумагу.
Снимаем верхний пергамент. Ну и если в этом процессе участвовать очень быстро, то между бисквитом и его корочкой образуется полость, если вовремя его вытряхнуть из формы. Так вот, эту корочку мы должны обобрать либо руками, если корж позволит, либо взять острый нож и буквально сбрить ее. Итого у нас должно получиться 3 коржа, с которых мы вырежем 21 маленький корж на 7 пирожных. Либо можно оставить коржи как есть, то есть оформить торт целиком, просто сбрить и бочка, и варианты оформления я покажу в правом верхнем углу экрана. На бумажное полотенце выложить клубнику и высушить ее. Обрезать с нее хвостики. И порезать на ломтики толщиной 3-4 миллиметра. Выложить их на бумажное полотенце, накрыть еще одним и оставить подсушиваться. Так клубника будет сохранять свежесть намного дольше. А теперь давайте приготовим пропитку. Апельсиновый ликер, Гран Марнье или Куантро, сахар, немного воды. Все перемешать, накрыть пленкой и отправить в микроволновку на 30 секунд. Жирные сливки вылить в заранее охлажденную посуду. Сахарную пудру добавлять по частям. Взбиваем крем до твердых пиков. Вот так, он должен стать практически похожим на масло. Накройте крем пленкой и уберите его в холодильник. Так будет намного легче наносить его на корж. Немного крема нанести на блюдце или на тарелку, на которой вы работаете, и прикрепить бисквит. Пропитаем его сиропом. Наносим крем толщиной примерно 3-4 мм. И максимально густо выкладываем клубнику. Немножко придавили, набираем еще порцию крема и распределяем
полностью перекрывая клубнику. Не забудьте наносить пропитку на каждый корж. Повторяем все процедуры заново. Нанесите крем на верхушку и бока пирожных толщиной полсантиметра. Украшайте по своему вкусу. Я украшала клубникой, свежей мятой, мини-трюфелями и медвежатами, вырезанными из киви. Притрусим сахарной пудрой, и я вам покажу реакцию Аюми на ее первый японский клубничный торт. Оставлю спойлер. Крем со стен и потолка мы не снимали. Наверное, это успех. И скорее всего не наш. Happy birthday, Yumi. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you? You are 1 year old. Спасибо за просмотр. Всем итадакимас. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!